déjà tes mains. Меня бы сам Тор не перебил. Ты добился чего хотел, Эйвор. Но что-то как будто омрачает твою радость. Горм здесь, с остатками своего клана. Как этот тролль посмел высунуться? Не время для этого. Здесь действует перемирие. И Горм слаб. Он ничего нам не сделает. Он всего лишь пятно на штанах отца. Я его уничтожу. Не сегодня, Эйвор. Оставь. Басим, проследи, пусть хорошенько согреется. Я найду отца и провожу до длинного дома. Как скажешь. Как там Хайсом? Былое здоровье ему не вернуть. Хорошо, что ты сделал то, что не удалось ему. Решимость помогла. Ты не видел у Кьотви особый знак? Серебряный, размером с ладонь, с изображением ясеня. Возьми,
Продай подороже. Я знаю, где лагерь Горма. Если хочешь встретиться с ним наедине, могу научить одной уловке. Уже ищешь себе нового ученика? Ладно, давай. Что мне делать? Плащ послужит тебе покровом. Смешайся с толпой. Стань незаметным. Прячься на виду. Значит, так вы действуете в своем братстве? Подкрадываетесь к жертве и убиваете на месте? Твои слова меня смущают. Мы ищем справедливость. Мы пастыри воли. Прячась во тьме, мы служим свету. Думаю, ради чести не стыдно иногда прибегнуть к обману. А Горм — пятно на моей чести. Давай посмотрим, как можно его вывести. Попробуй. Прежде чем ты войдешь в лагерь, расскажу еще кое-что. Ходить незамеченным по территории врага — это искусство. Когда ты в капюшоне, тебя не замечают издали. Держись подальше от любопытных глаз, и тебя не увидят. Не обнажай оружие. Резкие движения привлекают внимание. Напоминаю, чтобы уловка удалась, нужно надеть капюшон. Горм там. В лагере впереди. Это надо же! Кто же пьет мед на голодный желудок? Чтобы столько пить, надо сперва что-нибудь съесть. Как говорят, сытого мед не берет. У меня есть баранина. Идешь?
жалкий трус! Бери оружие и пойдем отсюда. И пусть Один рассудит нас. У нас перемирие, так что хейль тебя и твоих богов. Что скажешь на это? Перемирие нельзя нарушать. Иначе тебе придется уйти из Альрикстада. Я вас не потревожу. Ты был рожден бесчестным мерзавцем, Горм. Твое место в самой глубокой выгребной яме Хель. Продолжай, Эйвор. Так ты станешь легкой добычей. Альтинг начался. Нужно найти Сигурда. Thank you.
хочет состязания? А, хочешь пить? Выпей до дна быстрее меня, и победа твоя. Хочешь сделать ставку? Серебро на бочку. Значит, на все? Сколь? Бери рог. Ты когда начнешь? Крестим рога! Побеждает тот! Покажи кошелек! Целая гора! Thank you.
Что такое? Скажи мне, что Горм жив. К сожалению. Да. Спасибо. Его день придет. А, не люблю длинные речи. Но любишь их произносить. Многие здесь знали моего отца Хальфдена. Это был великий человек. Его ногу зарыли у нас. Богатый же был тогда урожай. А у нас зарыли его зад, нам досталась только грязная речка. Я хочу большего. Создать королевство воинов, какого еще не видел мир. Под рукой одного короля. Единство силы. Мы пролили много крови, сражаясь друг с другом. Сегодня мы объединимся, чтобы покорять новые земли. Лучшего короля, чем я, вам не найти. Я сражался с самого детства. Я вел самое большое в Норвегии войско. Но мудрый король ищет искренних советов. Так что я спрошу, кто из вас против этого союза? Я тебе не враг, Харальд. Но и подданным твоим не буду. Завтра мы отплывем к другим берегам. Мои земли теперь твои. Жаль это слышать, Хьор. Твоя жена согласна? Она разве не устала от странствий? Мы с мужем одно целое, король. Когда я с ним, странствие мне в радость. Мне жаль отпускать такую женщину, как ты, Льювина. Но я понимаю. Пусть норны благоволят вам. Мой король, я готов принести тебе клятву верности. Горм, сын Кьотви, ты смеешь здесь появляться? Разве Стюрбьерн и Сигурд не избавили от тебя наши земли? Клан Ворона оскорбил меня, король! Моего отца отравили! Его достойная смерть стала предметом насмешек! Бакроут, ты лжешь! Стой, Эйвор! Не вмешивайся! Серьезное обвинение. И при этом ложное. Мой дядя все видел. Эйвор, брат Волка, ты убил Кьотви. Этот человек оклеветал твой клан. Что мне с ним сделать? Ты король этих земель, Харальд. Это должен решать ты. Скромный и достойный ответ. Горм для ворон корм. Отныне ты изгнан. И я сам тебя им скормлю, если не уйдешь до полной луны. Король, ты позволишь? Говори, конунг Стюрбьерн. Мой род владел этой землей, еще когда сам Один бродил среди людей. Мои владения невелики, но оплачены кровью. Победа над Кьотви доказала, что мы не сдаемся без боя. Все здесь теряли друзей, братьев, сестер, сыновей и дочерей. И меня не миновала эта участь. Пусть тот, кто ищет войны, проходит мимо. Если при Харальде у нас будет мир, я преклоняю колено. Что? Что во имя Хель ты творишь, отец? Провозглашаю мир, Сигурд. Все наши войны окончены. Ты ни слова не сказал мне об этом! Я не отдам никому то, что мое по праву! Тогда войны продолжатся. Будут умирать люди, будут гореть деревни. Мир возможен только с Харальдом. Ты умрешь, как Трелл, хмельная скотина. В одиночестве, лежа на соломе. Продолжай.
Прости его. У него слишком горячий нрав. Я не сержусь, Ярл Стюрмбьорн. И я благодарю тебя. Многие боятся перемен, противятся им. Но у всего есть свой конец. Этому нас учит Рагнарёк. Мы скоро поговорим. Это как удар в спину. Ты знал, что сделает Стюрбьорн? Да, я знал заранее. Но я его не принуждал. Он сам принял решение. Ты не мечтаешь о славе, Эйвор? Моему клану нужны такие воины, как ты. Я мечтаю о славной смерти, но не стану предавать свою семью. Если бы я мог тебя понять. Я не доверяю тем, кого не понимаю. А без доверия я не могу. Тебе нечего бояться, король Харальд. Я верен своему брату Сигурду и не желаю тебе зла. Тогда знай, что если вы оба останетесь, и ты, и твой брат должны служить мне. Даю тебе день на раздумье. Но поговорим об этом в другой раз. А сегодня будем пировать и встретим рассвет в новом королевстве. Цвета Харальда спешит объявить эти земли своими. Объявить? Боги, да он метит их точно щенок. Харальд молод, но очень умен. Не стоит его недооценивать. Он быстро стал взрослым.